Всем привет, друзья! Сегодня мы вновь в Синема-центре, и мы пришли на премьеру военной драмы Кристофера Нолана «Дюнкерк». То, что произошло, это колоссальная военная катастрофа. Ну вот, посмотрели мы фильм, и так как фильм про войну, сегодня мы постараемся обойтись без неуместных каких-то шуток, прибауток. Сразу стоит оговориться, что «Дюнкерк» — это не исторический боевик. Это фильм про войну, но это не военный фильм. Он посвящен Дюнкеркской операции 1940 года, когда войска Британии и Франции оказались зажаты силами фашистской Германии у берегов Ла-Манша. Британская армия пытается эвакуироваться, потому что до британского Дувра через Ла-Манш буквально там 100 километров. То есть, по сути, можно переплыть самим, но, понятное дело, огромное количество солдат, огромное количество пехоты, и им никуда не деться. Там нет укрытий, там нет сил противовоздушной обороны, практически нет поддержки с воздуха, и время от времени прилетает немецкая авиация, Люфтваффе, и просто утюжит солдат. Дюнкерк. Очень многие на тот момент говорили, что это самое крупное поражение британской армии за вообще всю историю ее существования. Потому что огромная часть солдат британской армии оказались под угрозой тотального истребления. Кристофер Нолан погружает нас моментально в гущу событий. Мы не получаем никакой экспозиции персонажей. Историческую экспозицию мы получаем только в виде титра. Такая объективная, холодная, отстраненная, летящая камера, которая свойственна Кристоферу Нолану, начинает безэмоционально фиксировать эту очень тяжелую ситуацию. Играет Том Харди, говорит, по-моему, всего 10 строчек текста, все остальное время он с детерминированным лицом просто куда-то летит. И вот на самом деле именно в этом фильме роль Тома Харди мне показалась несколько странной, потому что он мне нравится как актер, но после фильма «Безумный Макс. Дорога ярости», вот эта его роль, она немножко вот так вот перекликается. Том Харди буквально такой же Макс Рокотанский, он просто пересел с автомобиля на самолет, и он куда-то летит с мрачным видом, практически ничего не говорит. Было ли это намеренно, я не знаю, и если это намеренно, то зачем? Такой интересный факт, кстати говоря, что роль спитфайров в этом фильме исполняли советские Як-52, тренировочные самолеты, которые были на 2 места, и чтобы пилоты и операторы могли меняться местами. Фильм очень поэтичен. Он неспешный, неторопливый, есть над чем подумать. Изначально режиссер задумал этот фильм как триптих. Его слагаемые — это земля, первая часть фильма, затем вода, и третья часть — это небо. Это эстетический такой конструкт. Изначально он планировался как вот какое-то художественное произведение, больше похожее на картину. Звуковая экспликация фильма заслуживает отдельного упоминания. Она очень выразительна. Весь фильм полон саспенса, полон напряжения, и это достигается именно звуками. Лейтмотивом в фильме проходит тиканье часов, которые Ханс Циммер записал с карманных часов режиссера Кристофера Нолана. Очень хороший, очень выразительный прием. Вообще, стоит отметить, что Кристофер Нолан много вдохновлялся именно немым кино для создания этого фильма, и там очень мало, как я уже сказал, диалогов. Все построено на такой звукошумовой больше композиции. Главный герой ничего не говорит на протяжении всего фильма, и где-то вот на половине я подумал, что, наверное, в конце он скажет какую-то фразу, которая будет определяющей, это будет такой мощный художественный прием. Но нет, в итоге главный герой начинает говорить, там где-то к середине фильма, успевает перемолвиться с товарищами несколькими словами. Получается, что просто герои мало говорят. Что касается визуальной составляющей, все вполне в стиле Нолана, то есть это очень чистые, очень открытые кадры, и тут уже можно говорить, что это визуальный стиль именно режиссера, потому что Нолан работал с несколькими операторами, и вот этот стиль сохранялся. Ты волей-неволей начинаешь воспринимать фильм не как историю, а именно как какой-то визуальный опыт, то есть как будто ты смотришь на, опять-таки, картину. Ты что? Ты в курсе, куда мы идем? На войну, Джордж. Самый первый вопрос, конечно, которым задавались люди, когда узнали, что Кристофер Нолан снимает фильм «Дюнкерк», о чем же он будет снимать? Потому что Дюнкеркская операция — это операция спасения, это эвакуация. И невозможно
показать какой-то героизм, потому что в итоге это все один большой проигрыш британской армии. Вот вам на него ответ. Это фильм про солдат, но солдаты там предстают не сражающимися за свою родину героями. Солдаты там предстают молодыми людьми, практически вот вчерашними детьми, которые оказались ввязаны вот в эту мясорубку Второй мировой. В уста одного из персонажей Кристофер Нолан вкладывает такие слова, что там пожилой уже человек говорит: мое поколение развязало эту войну, и на ней умирают мои дети, наши дети. И Британия идет спасать своих сыновей. Вот об этом фильм «Дюнкерк». Это даже не военная драма, это историческая драма. И при этом истории там, в общем-то, тоже уделено не так много времени. Я бы назвал этот фильм самым гражданским из всех виденных мной военных фильмов. То есть в фильме в первую очередь показывается подвиг гражданского населения, потому что когда Уинстон Черчилль, он на тот момент еще, по-моему, и 3 месяцев не был премьер-министром Великобритании, он объявил общую мобилизацию, и гражданское население, у которого были суда, они отправились в зону военных действий, воды рядом с Дюнкерком, чтобы спасти британских солдат. Мне кажется, только так стоит относиться к этому фильму. Это драма о военном подвиге гражданского населения. Мы пойдем до конца. Мы никогда не сдадимся. Очень многие люди, что меня тоже абсолютно удивило, начинали ругать фильм за то, что там какая-то пропаганда военная, что таким образом британцы пытаются обелить какие-то исторические события, что там героизм был, а они на самом деле бежали. Ребята, ну это полный бред. Какой героизм, когда там впрямую показано, что солдаты просто от ужаса теряют человеческое лицо, начинают там бежать, ломиться во все щели, и в итоге их спасают, и они возвращаются с мыслями о том, что граждане их страны будут их презирать за то, что они сбежали. Там нет никакого героизма. Мы больше видим вот это старшее поколение, конечно, которое встречает выживших молодых ребят и говорит: то, что вы вернулись, это уже большое счастье, это уже большая победа. Фильм прекрасно балансирует между авторским кино и мейнстримом. Я считаю, что посмотреть его стоит каждому, во всяком случае попробовать. Там есть экшн-сцены, они хорошие. Воздушные бои сняты просто шикарно, очень достоверно и очень реалистично. Но в первую очередь это драма, над которой стоит посидеть, подумать. Если вот у вас возникнет желание посмотреть очень красивый, очень неглупый фильм, я всем готов посоветовать фильм Кристофера Нолана «Дюнкерк». Оставляйте свои комментарии, что вы думаете. Фильм, несмотря на то, что мне он показался прекрасным, он очень неоднозначный, поэтому давайте обсудим и подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. С вами был Кэп. Всем пока. Оценка отлично. Выбери свой путь. Поступай во ФСИН. У каждого дела запах особый. У маляра пахнет краской роба. Куртка шофера пахнет бензином. Блуза рабочего – маслом машины. Руки стилиста – водой душистой. У визажиста – румяной пушистой. Пахнет электрик горелой проводкой. Сладким парфюмом с изысканной ноткой пахнет ведущий в день торжества. Ведь не секрет, пахнут все ремесла.